34 роки тому обмежений контингент радянських військ було введено в Демократичну Республіку Афганістан. На той час в цій країні вже рік йшла громадянська війна. На перших порах участь радянських солдат в бойових діях не передбачалася. Але вже 25 грудня були перші загиблі. І до нового 1980 року загинуло 86 військовослужбовців. Афганська війна стала і радянською. І хто тоді знав, що вона розтягнеться майже на 10 років? Сьогодні ми згадуємо про ту війну, коли бачимо воїнів афганців, читаємо старі вже пожовклі сторінки радянських газет та дивимось на фотографії хлопців, що навік залишилися молодими. У нас таких выпускников два в школе. Один из них – Чуев Валентин Дмитриевич. Он закончил школу в 1974 году. После окончания школы окончил горный техникум имени Бакумова и работал тоже горно-рабочим на шахте. Этот парень был из семьи, где воспиталось три сына. Он был младшим в семье, их два брата Собрали обоих в армии, и он один, последний, младший сам, не вернулся именно с Афганистана. А наш Павел Костинский, второй выпускник школы, он тоже живет, жил здесь, в нашем поселке. Его отец в здравии еще, мы поддерживаем с ним отношения, приглашали его на встречи. И это действительно человек, который нам многое рассказывал и на встрече бывал у нас не один раз. Мы о нем многое знаем с его слов. Вони виконували свій інтернаціональний обов'язок і виконали його до кінця. Обидва у різний час отримали важкі поранення. Валентин Шуєв помер на місці, а Павла Костинського не встигли довести до шпиталю. По ініціативі Союзу Афганців нам було предложена. поставить доски. Мы эту инициативу поддержали. Мы собрали еще материалы. У нас был очень такой трогательный, интересный митинг, на котором было много гостей. И в марте 2013 года были установлены доски. Вы знаете, они действительно привлекли очень большой интерес жителей поселка, потому что поселок обновляется, жители очень много новых, молодых людей. И у нас очень часто вечерами бывают люди, которые приходят и интересуются. Закушая такую памятную дошку, Людська доля, молодість, кохання, надії, плани, яким не судилися втілитися в життя. Усиротіла родина, щоб не нести хрест свого болю до самого кінця. Багато хто з юнаків, як і Павло Костинський, були єдиною дитиною у своїх батьків. Вона раділа 7 марта 1965-го року. Ну, 1965 шістдесят Был это, ходил в школу, со школы он это поступил работать у, на 21-ю шахту, там была автобаза электриком на автобазе. А потом, значит, приш, это призвали его в армию, это на день рождения Ленина. Это раньше в апреле с 19 на 20 апреля он прозвали его в армию, проводили в армию, вот и писал я письма ему, он мне писал письма, вот ну все. Он сразу был в Фергане. Вот. В Фергане прошел там эту, ну как, курс молодого бойца. И потом отправили его в Афганистан. В Афганистане он был огнеметчик. Вот. Ну, я не знаю, я, когда я служил, я таких войск не, не знал. Що такое агнемчикчиком? Вот, і він прослужпробував там в Афганістані полтора року. Спеціально для афганської війни розробили текст похоронок. До перебудови зазвичай писали «погиб при сполненні служебних об'язаностей пізніше «погиб при сполненні інтернаціонального долга. Ще пізніше виполняє бойове завдання, проявив стійкість і мужество погиб». Переважна більшість родин ніколи не дізнається, що трапилось насправді. Навіть востаннє побачити свою дитину їм не дозволялося. Приїхали з воєнкомата воєнком і його заміститель. От. І що він погиб. От. І його привезли. С Константинов из города. И он, его привезли у Морх в ну, 14-й больницу. Но мне не сказали, что он Провезли у Морх. А на второй день уже привезли его в 10 часов утра. Вот. И во дворе он постоял три часа. Потому что тут я хотел было вскрыть окошечко это и посмотреть, что там есть, но мне не дали, потому что тут полно было этих и милиция была, и это со школы. Мама не выдержала Костинского, она буквально через год померла. Отец до сих пор еще живой, слава богу. Підтримуємо плотний контакт, допомагає. Чим можемо. В роки так званої перебудови, відношення до афганської війни і, на жаль, до самих воїнів афганців у суспільстві під впливом засобів масової інформації почало змінюватися. В 1989 році Радянський Союз виведе з Афганістану свої війська. А ще через два з половиною роки радянська країна щезне з політичної карти світу. Для тех же, кого навіки об'єднав Афганистан, память про погибших была и остается священной. У нас прошло из Петровского района где-то около 480 человек, ребят, через Афганистан. Из них 9 человек погибло. У зв'язку з тим, що не вистачає фінансів, ми ще не успели всім повісити постав... таблички на школах. Повісили всего шість табличок. Ну, плануємо 25-й гадавщині, ще три повісить на школах. Зараз можливо складно повірити, що у 80-ті роки тисячі молодих людей йшли на афганську війну добровільно. Молоді ідеалісти, які бажали допомогти чужому народові не втратити шанс. – сделать крок из ее в светлое завтра. Когда наш сын написал «Отличник», написал заявление в Афганистан, мы, конечно, с отцом ну, как бы, да, расстроились сильно, вот, потому что знали, папа, отец только вернулся что там творится. Но решение его было непреклонным. непреклонным. И только обстоятельства, он сломал ключицу, вот, не позволили. А шесть человек, тоже все отличники, ребята, которые вместе с ним писали заявление, погибли четыре человека. Только двое осталось. Он и в Латвии его однокурсник. За десять років війни так звані чорні тюльпани привезли в радянський союз майже 15 тисяч трун, які військові називали «грузом 200. Серед учасників бойових дій не було дітей або онуків тих, хто втягнув радянську сторону в цей конфлікт. Більше всього в Афганістан призвали саме з Донбасу, і саме сюди прийшло найбільше похоронок. Біль осиротілих батьків з роками не зменшується. Мати Валентина Чуєва просто не смогла пройти на урочисте відкриття памятной дошки. Как и для любого родителя, который потерял своего ребенка, любой момент, связанный с Афганистаном или там с открытием памяти, вернее, памятных табличек, тяжело переносится. И у нас так же само, когда шла подготовка, Открытие табличек, мы ездили по семьям, разговаривали, предупреждали, приглашали. Ну вот мама Чуева, конечно, ну, уже старенький человек, 83 года уже ей. Она очень тяжело это восприняла, ей с давление, она не смогла быть на открытии таблички. Ну ее потом сын меньше привез сюда, она побывала здесь в школе. Ну, плакала, конечно, сильно. С протоколом заседания Политбюро ЦК КПРС от 30 липня 1981 года. Суслов. Хотелось бы посоветоваться. Товарищ Тихонов представил записку в ЦК КПСС относительно увековечивания памяти воинов, погибших в Афганистане. Причем предлагается выделять каждой семье по тысяче рублей для установления надгробий на могилах. Дело, конечно, не в деньгах, а в том, что если сейчас мы будем увековечивать память, будем об этом писать на надгробиях могил, а на некоторых кладбищах таких могил будет несколько, то с политической точки зрения это не совсем правильно. Андропов. Конечно, хранить нужно с почестями но увековечивать их память пока рановато. В Афганистане, в черном тюльпане, С водкой в стакане мы молча плывем над землей. Скорбная птица через границу К русским зорницам несет ребятишек домой В черном тюльпане те, кто с заданий Едут на родину милую В землю залечь В отпуск бессрочный Рваные в клочья Им никогда, никогда Не обнять теплых плеч Когда в Азисы Джела Лабада Свалившись на крыло тюльпан наш падал, мы проклинали все свою работу Опять Пача подвел потери роту В Шинданде, в Кандагаре и в Баграме Опять на душу класть тяжелый камень Опять нести на родину героев Которым в двадцать лет могилы роют Которым в двадцать лет могилы роют Тяжело это, конечно, все вспоминать. Первым погиб из нашей группы пулеметчик из Наив. Ну, это случилось в боевом охранении. Вот. Получилась перестрелка. Ну, и парень, исполняя свой долг, находясь в первой, в первой линии окопа, в первой линии обороны, вот, погиб от пули. Вторым погиб Вася Бураков, это сержант с, разведзвода. Мы как раз в то время находились под кишлаком Джангалярык. Вот, это западнее от базы нашей. Тоже погиб под пули снайпера. Но меня поразил единственно тот факт, что когда Васю принесли к машине, он получил ранение в голову смертельное. Вот. Значит, поместили его в машину, пытались что-то сделать. Вот. Ну, в итоге все-таки Вася умер. Ну, и оставили ж до утра. Командир спрашивал тогда, что у нас был Юра Махалкин, водитель этой машины. Говорит, Юра, ты не боишься спать рядом? Все-таки. Нашу Юра ответила, кого бояться, это ж Вася, свой парень, наш родной. Смерть чекала на наших воинов будь -де. В горах, на дороге, В густих чагарниках. Найбільш небезпечними були спецоперації десантно-штурмових загонів. Дуже часто вони потрапляли в пастки і приймали відкритий бій. Надія на порятунок, це так звана віртушка, тобто вертоліт, який був єдиним транспортним засобом в умовах складної гірської місцевості. Що стосується вертольочиків, це особа у нас вважалася каста. так как пара на укомплектованы этими винтокрылыми машинами в виде поддержки авиации. Эти ребята порой делали невозможное. Как мы их называли, не побоюсь этого слова, это наши ангелохранители. Что такое вертолет в боевой обстановке? Это